Чи хороша ця ідея втекти на тиждень далеко в гори від навчання, стресу та поганого повітря? А от що пройшло далі, ми з вами зараз і узнаємо так. Це я і я підписалась на авантюр замість нудних уроків піти в християнському таборі в Карпатах у 12-годинний похід. Але давайте по черзі. Моральна підготовка до цієї події тривала місяця три. А ось схаменулися і почали щось робити. Ми десь за два тижні до від'їзду. Була ідея зробити для наших лідерів у таборі нічну гру, яку вони робили для нас торік. Але по якійсь причині ніхто не хотів братися за цю ідею. І тоді я, як сама сильна, рішуча, відповідальна, та як виявилася необачна людина, проголосила себе відповідальною за це. І так, що входило у мої обов'язки: відмалювати 100 іерогліфів вручну на телефоні, бо їх потрібно було узгодити з усіма. Донести свій задум до 14 людей конкретно та зрозуміло для всіх, відповідати навіть на найбезглуздіші питання, перемалювати іерогліфи на 100 стікерів та по можливості не порвати їх. Навіть коли у всіх пропадав ентузіазм стояти на своєму та відстоювати своє рішення вставати о пів на шосту та лягатись за дванадцяту тільки щоб вирішувати організаційні моменти. Сказати, що це було складно нічого не сказати, і за тривоги я не висипалась, увесь час ішов на продумку кожної деталі. Але їхні емоції виправдовують усі жертви. Та до підготовки відносила ще й заплетіння косичок по всій голові, щоб, хоча б питання зачіски не хвилювало мене. Тут хочу подякувати своїй матусі, що вона своїми золотими руками заплела 27 косичок. Також потрібно було зібрати речі, та по торічному досвіду це виявилося легкою задачею. Завдання з зірочкою це якраз закрити валізу, коли усі речі в ній. І коли вже вся підготовка була закінчена, настав день Х. Цим днем була неділя, тому за розкладом зранку служіння, а потім вже збори у потяг. По канону на вокзал ми їхали під купою речей, а вже в купе можна було трішки видихнути. Он мне настолько необходим, что мы зашли за ним прямо перед поездом. Угу. Только ради бегуля. И все. Да, чтобы была вот такая... Да. Да. да, это очень важно. проблема людей с челками. Проблема, привилегия. Да. И вот, тут кушать. Мы да. что, не кушаем? Мы только поедем. Вот мы только 10 минут как выехали. Они там тоже едят. А я еще держу. зараз 10 години 10 часов вечера, Вот, очень устали, очень хотим спать. У меня отобрали мою лягушку. Пожалуйста, если да. надо бороться. <laughs> uh, собственно. <laughs> uh, что? Вот. Короче, проснемся. Вот следующее видео. Это уже когда мы проснулись, когда мы уже бодренькие, красивенькие, покушали. Все все ага. Мяты, не выспавшиеся. Ну, может быть, может быть, но я верю в лучшее. Это наивность. Доброе утро. Я кстати, сейчас. На Where's this? Проходить, вау. І так, Іванка. Коли ми приїхали, йшов дощ, але це не завадило нам поїхати в АТБ. Вже вдома нас зустріли смачним сніданком, а лідери першими почали запізуватися. помахай, помахай три мінути уже бажання. Да.

Але джекпотом нашої кімнати було вікно з бомбезним видом. За обідом ми настальгували, ще втрачали голову від краєвиду з вікна та займалися цією самою організацією. Тут я хочу подякувати людині, на яку я могла покласти свою головну біль та хочу бы трішки відпочити. do Yeah. Зранку організація не закінчилася. Я навіть більше скажу, саме у цей день, увечері, ми планували проводити гру, але в нас був похід на гору Маковиця, і після нього, м'яко кажучи, мені було погано. Зате на горі ми зустріли котика, якому було неможливо відмовити у смаколи. Оно така котята. <laughs> О, агрессивная. Вот, Большая here. Куча. Это балована. <laughs> дама. Давай пять. Пять. Давай пять. Дай лапой пять. Он была в <laughs> да. Да. Китик, киттика. Мне кажется, она и хлеб будет. А, такой хороший коты. Смотри, хлеб ест. Вот это горный кошка. Якщо сокерів забув дочовик, то він два дня мене за судочки за всіма, поняли? Гру вирішили проводити пізніше, та на наступний день пригоди не закінчились. Спочатку боліла голова. Потім виявилося, що у мене тиск під сто сорок. Я не знаю, з ким я живу. Одна точні та раздавлі. У чітко так не на болі. З ким я общаюсь? І що ви думаєте? Я залишилась вдома? Ні-ні-ні. Ми пішли проповідувати на галявині. Нашу любу сестру Ясю, яка нам розкаже наступне слово. Прошу бути кожна дуже уважно, це важливо. Запрошуємо Ясю. Дуже часто, коли християни тільки увірували вже в Ісуса, вони отримали своє спасіння, і вони думають, вони знайшли своє служіння в церкві, вони гадають, що ну ось ось моє місце, ну мені тут комфортно, мені тут гарно, мені тут взагалі добре. Але Бог іноді такий. Ти потрібен там. Там може бути холодно, може бути мокро, може бути взагалі там може бути таргани, але це Божий план. І він завжди кращий закінчить. А я все у нас, это новий фешен. Я должна бути на Мегала дві тисячі року. На 26. я приймаю заявки на медгала. Пожалуйста, надслайки. Они мені нужны. Коли ми прийшли назад, краще настало. Зате ми вирішили проводити гру саме у цей день. Психіка вже не витримувала. Всі стики нарізувала на помані. Я написала. Коротше, всім затупила, що взагалі треба діла. Текст написала. Ало, математика, да, да, я в діпресію. Чи ти можеш сказати це, правда? Але, знаєте, це було круто. Звісно, адреналін крив ще дня два, але це досвід на все життя.

Що ж? Ти теж. Так я так. Я за фонариком скажу, подождите. А в мене нема фонарика Я немає, а не матапити. Що ж, так як було дві гри по 50, у вас буде 100 іерогліфів по цьому дому, які розклоні на стікерах. У кімнатах, коридорах. Она есть, она входит в на так на... не, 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 не видим! Мы не видим! Мы не видим! Мы еще не видим, как ты может вопрос давай! А когда это делаем Мы вышли, кто там? Вы я еще не видел ни одного секрета. Ни ни секрета. А стоим секрет? Да, только что. Все, мы все это вот так сделали. Брат. Вы видели ее? Вы такие стиховные, вот такие умницы! Вы еще раз рассказывать мне, если Да? Ой, трошечки. Пастор, вы Я смотрю, заглядываю, я все телефоны, я смотрю. И она прям там на сына берет и прям смотрит. И вот такие okay. сяпи, така, мы таки бер, я ребята Такая, я такая, не поняла. Не кажите, что это будет, кто это вам закинул А, да, и Вика, вирусим, и Вика, просит. листочков, а, ну, а четыре белых нам надо. Да. Таки, а зачем? А ладно, давайте играть. Ну, короче, здесь оно вот так, а здесь оно вот так, короче. Ах ты, ах ты. Да. Да, мы такие на шпинте хотим Да, у меня есть то, что вам нужно. Ну, вы же понимаете, что это так, как я не знаю. Я тоже чувствую. У меня подальше. Я думаю, что мне надоело это будет. Три, четыре. Как на маленький хотят быть похожими, хотят быть похожими, хотят кря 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 что только что было? Что, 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 что? Дэвид. Да вы без понятия, честно. Дэвид Клей. Я дымлюся. Ну да. Но это ж для вас правила нельзя. Не Дайте свое интервью. Вроде бы сейчас я его довольна. Это очень рад. Что вам еще Давай, с самого начала. Когда мы зашли в комнату. Первых я очень... Я стою тут в комнате. Мне просто так терпится. У меня руки жестко тряслись. У меня первый раз в жизни руки тряслись. Реально. Я такая стою. Так еще на от себя. Если меня вообще снимали, да. Как же мы круто сидели ничего не делали. Я нервничаю, это жутко. Потом мы пишем 3, 2, 1, чтобы просили музыку. Мы отправляем тройку. Я вообще, у меня там я чуть вовремя не по... Потом двойку. Я пишу единицу, я просто не могу отправить. Потом мы нажимаем единицу, я просто ссы. У меня вот так вот сердце, у меня вот так вот руки. Мы вот так вот открываем дверь. Полная тема типа полностью. Мы стоим так Она музыку слышит, только она очень-очень тихо. потихонечку выходить из комнат. Говорю, я говорю, Миша, чтобы она погромче музыку Короче, нервы, срыв вообще, капец. Потом мы идем, мы открываем дверь, стучим, открываем дверь. Они все такие медленно на нас смотрят, типа, что делать. -ти. Мы такие говорим. А, а что ты сказала? Я не помню. Я, на нервах, я вообще не помню ничего. Я не помню, что мы говорили. Я Я потом показала им, типа, вот так вот тихо, они прислушались, и я помню выражение Даши, лица Даши. Реально? <laughs> да. Мы так вот, мы ну, стоим, ничего, всей толпой такой кучка. У нас было кстати, почти все, да, все, вышли, да, с комнаты? Почти. Короче, мы так показываем тихонечко. Я тоже такая стою, типа, так вот, типа, тихонечко. Да, я тебе говорю, тихонечко, я не знаю, как я услышала музыку. И мне сейчас а мне надо... Короче, мы слышим музыку. Они такие, реально, реально, мы что для нас подготовили игру? Мы такие, да, да, я нервничаю, мне меня колбасит, я когда стою с этим фонариком, у меня вот так вот просто рука, у меня фонарик, у меня вот так вот бей, я такая, блин. Ну, спустились, они побегали, рассказали им правила, у них была, конечно, нам переклеивали клейки, в тумбочке поклеили некоторые, не буду называть этих особо. Да. А я молодец, у Конечно. Спасибо большое, очень крутых Да, да, ага. я пыталась разнообразить. Я туда, кстати, повесила окна. Он не уедет, я его сняла. Там И он был. Я, я его видела, когда сюда переодеваться приходила. Вот там, вот, вот, вот. Ага, там он под, под, вот. под, под этим подолком. Вот он. Да, <связь> <связь> Мы Ой. Мы их еще неделю будем отклеивать. Да, мы мы подняли, идею, да. на них чуть-чуть поиздевались над ними, но в целом они были довольны, что мы могли подготовить, то, что мы постарались. Слышишь, что... Свои нервы где-то истратили на некоторых людей. <свят> <свят> да, <свят> так вот. <свят> вот то очень весело, конечно. Okay. Я у меня был, короче, на кухне, когда мы сняли, у меня такой был жесткий у Киры, да просто так, а что, вот на панерку, да, идти? <свят> просто костюм. Еще у нас было сегодня столько по группам типа девочки и отдельно мальчики и это было просто не в кисти. мы прям очень долго пацаны очень долго разговаривали мы пошли на кухню помогали, нас попросили типа мы помогаем как ничего не бывало спрашиваем куда у них планерка ждем мы тут вот, вот, я потом не поднялась на планерку мы, а мы быстро начинаем все вот это вот небушить, вот это вот делать, вот, вот, короче, э, расклеивать. Я даю мне колонку, чтобы он подключался. Говорю, выключаем свет мы везде. Расходимся по комнатам, ну, потом ну, я уже рассказала, что дальше Вот, но ну, это было интересный опыт, конечно. Да. Некоторые, конечно, тяжело очень работать в команде, потому что все высказывают свой афер, всем, что не нравится, всех всегда чем-то недовольны. Какие-то куча мыслей, которые тебя просто нанятают. Я реально, я просто в один не лагеря, то игры. <laughs> я просто нервничала. Я такая сижу и думаю, не хочу ничего проводить, потому что я не знала, как начать вообще эту игру. Типа сейчас зарубается музыка, как они заходят, как они на это реагируют, как вот это вот... Что надо делать? Короче, mm -hmm. нервы, срыв, минус 150 нервных клеток, но мы это сделали. Я считаю минусы. Музыка et omnes